поехали. Я собрал все. Поставил светодиоды. Красный — это старт с черно-желтого провода. Сигнал на кнопку штатный. Желтый, синий, зеленый, соответственно, каналы 10, 11, 12. Поехали. Даем команду на автозапуск. Первый импульс. Аксессуары. Второй импульс. Зажигание. Третий импульс. Старт. Ждем удачности старта. 6 секунд. Кнопка команда стоп. Вторая попытка. Ну, поехали. Вторая попытка. Аксессуары. Зажигание. Старт. Глушение.